Все, говори, я возмотала. Всем привет, меня зовут Аламгир. Смотрите, что мы тут творим. Я думаю, это самый большой котел. Тут совсем жалко. Здесь все жалко. Здесь тоже жалко. Вот. Мне тут тоже жалко. Я надеюсь, вам видно. Ужас! Она здесь, мы тут пожар не устроим. Ну что, достайте. Давайте я буду снимать. Ужас, ужас. Все быстро сгорело, да?